Что если ты найдешь горку в преисподнюю посреди леса? В этой хоррор-игре ты находишь именно ее. Никого вокруг, только тишина и легкий скрип металла. Ты решаешь прокатиться, но с каждым спуском что-то меняется. Лес становится темнее, воздух гуще, а выход из трубы все дальше. Внезапно ты находишь фонарик, но вместо облегчения он лишь освещает то, что лучше бы осталось в темноте. Но ты снова решаешь покататься на горке. И вот находишь газету об исчезновении людей в маленьком городке. Но и это тебя не останавливает. С каждым новым спуском реальность и кошмар сплетаются воедино. Теперь горка — это не просто аттракцион, а путь в нечто зловещее. Но раз ты зашел так далеко, сможешь ли ты выбраться обратно? Полную версию игры скинул в ТГ в шапке профиля.